33-летний Александр Филиппков, которого разыскивали с 29 мая, найден мертвым в лесу. Ранее сообщалось, что он ушел на работу на базу отдыха «Сосновка» и домой не вернулся. Тело спасателей передали полиции. Причина гибели пока неизвестна. О других происшествиях в рубрике «Протокол». Два хулигана напали на этого мужчину накануне вечера. Его избили и забрали телефон. После обидчики скрылись. Мужчина остался лежать на асфальте во дворе Беломорского, 54. Очевидцы драки вызвали полицию. «А второй пониже, да?» «Второй пониже. Не помню, чем был одет, но у него как такая, как безрукавка, то ли куртка, то ли жилетка красного цвета». Пострадавшему оказали первую медицинскую помощь. Заявление в полицию он до сих пор не написал. за б... что? Злополучная двухэтажная деревяшка на Ломоносова 20 вновь привлекла внимание прохожих. Накануне около восьми вечера из окна валил дым. На этот раз в доме людей не было. По прибытию на место обнаружили то, что между первым и вторым этажом дымится перекрытие. Вот, ну, соответственно, пришлось произвести разборку конструкции, пролили все, ну, буквально 15 минут заняли все работы, ну, в принципе, ничего серьезного не было. Напомним, 31 мая из расселенного дома эвакуировали пять человек. Огнем была повреждена лестничная клетка первого подъезда и одна из комнат. Мужчину без определенного места жительства госпитализировали во вторую горбольницу, у него ожог 70% тела. А по Тиеродвинском вновь полыхают дачные участки. Накануне загорелась хозпостройка в СНТ «Зеленый Бор-2». Пожарные получили вызов около 7 вечера. В это время соседи по участку активно помогали в тушении. В «Зеленом Бору» там загорелась хозпостройка на участке. И благодаря тому, что соседи бдительные очень были, и они самостоятельно все вот это возгорание ликвидировали. Это подручные средства, ведра, то есть у них был шланг там небольшой, поливочный с насосом справились самостоятельно. Из людей никто не пострадал. Построек поблизости не было. Северодвинцы фиксируют на видеорегистраторы нерадивых водителей. Нарушитель на Рено Логан едет по Логинова и не замечает, как пролетает на красный сигнал светофора. Благо, другие водители вовремя замечают гонщика и избегают ДТП. А это видео собрало в интернете сотни комментариев. Северодвинец едет по проспекту Ленина в крайней правой полосе и собирается выезжать на перекресток с круговым движением. Его нагло подрезает пазик и спихивает правым боком автомобиль на газон. Мужчина намерен наказать лихого водителя. Данное видео передано сотрудникам гибриды.